Здравствуйте, люди, гости моего канала, подписчики, вы на канале в гостях у Дрюни. Сегодня я решил, напилить дрова. Так что все, смотрим дальше, подписываемся на канал, ставим лайк, пишите комментарии. Поехали. И еще на улице, смотрите, вроде снег лежит, и в то же время дождик идет. Непонятно. Мистика. Ну вот, на баню приготовил, в камин разжечь приготовил. Хватает. Смотрите, уже темно. Темнеет на улице. Ну а вы, люди, подпишитесь на канал, ставьте лайк, пишите комментарии. С вами был в гостях у Дрюни. До новых встреч.